Социальные танцы — это парные латиноамериканские танцы, чем-то напоминающие бальные танцы, которые все знают, которые и в Кривом Роге есть, и в СНГ, они везде. Ну, принято у нас, что танцы — бальные, парные. Но если бальные танцы — это спорт, это спорт, костюмы, достижения, тренировки, то в социальных танцах главной целью является общение, social, да, как социальная сеть, так и социальные танцы. Целью является общение друг с другом, передача обмен эмоциями, получение удовольствия. И есть такая особенность в украинском языке, да? Социальный социальные танцы такой оттенок каких-то дешевых бесплатных танцев для социальных слоев населения. Общение, так вот social dance будет на английском. Почему социальность? Потому что у тебя нет одного партнера, ты можешь танцевать с кем угодно. Как на дискотеке ты приходишь, это или люди, которые с тобой в группе учатся, или там раньше, которые умеют танцевать, и танцуешь с ними. У тебя нет какого-то, ну, каких-то рамок. Вот именно твой партнер, только с ним, и все. Ты можешь танцевать с кем угодно. И вообще танцы ради общения, ради тусовки. Очень большую роль играет даже не только там сами занятия и вечеринки, но и общение, общение между вечеринками, общение после занятий. Вот, то есть танцы ради общения. Ну, как-то в детстве, случайно, я попал на танцы. Это были скорее эстрадные танцы, детская абсолютно группа. И, а танцы, они, в чем особенность? Они классные. Ты когда занимаешься, ты получаешь удовольствие. И большинство ими не занимаются, потому что просто об этом не знают. А на самом деле просто танцуя, просто уча какие-то движения, ты получаешь огромное количество радости, эндорфинов, или как там правильно это все. И так вышло, что я пошел в детстве, походил, потом немного походил в на бальные танцы. И в то время, когда я ходил, у нас появилось в городе Запорожье, я из города Запорожья, появились социальные танцы. Парень привез там из Португалии, по-моему, сальсу, бачату и стал делать вечеринки. Я там ходил-ходил, много занимался. И потом, когда я приехал в Кривый Рог, я понял, что мне их не хватает. Мне вот на самом деле нечего было делать вечерами. И чтобы как-то себя занять, я решил сделать социальные танцы как она появилась. Как она появилась, я захотел открыть, сделал минимальную рекламу, просто группа ВКонтакте хотела, чтобы набрать самый первый набор, люди ждали, потому что сальса, сальса бачаток и зомба есть во всех городах, кроме кривого рога, была во всех городах, кроме кривого рога, и у нас вот там человек там 15 ждали ее просто, они знали об этом, и ждали, и когда она только появилась, я их нашел по поиску просто элементарно, и появилась первая группа. Потом мы долго переезжали, искали новые места, и до сих пор переезжаем. И просто постепенно, вот есть ученики, которые приходят, занимаются и уходят, а есть, которые проникаются этой идеей, которые любят танцевать и уже не могут без этого жить. И из таких учеников появляются преподаватели, потому что им уже самим заниматься неинтересно, им хочется расти дальше, обучать других и все это продвигать. В социальных танцах нет постоянного партнера. И мы Учимся танцевать с разными партнерами. Что это дает? Что дает это хорошего? Это дает хорошие навыки как партнерам, так и партнершам. Партнер должен уметь повести любую партнершу, дать понять, куда идти, дать понять понятно и просто. Вне зависимости от, там, от ее уровня, то есть вне зависимости, танцевал ты до этого с ней или нет. Ты берешь любую партнершу, которая знает, хоть. Отдаленно, что такое сальца, бочаток и зомба, и ты уже должен хоть как-то ее повести на базовые связки. Со своей стороны, партнерша должна уметь понимать, куда ее ведут, следовать за партнером. Это очень хорошо, потому что партнеров учат лидерству и ответственности, потому что партнер строит, строит всю линию танца. Весь танец продумывает в голове партнер. Он должен не только вести и делать движение, но и думать за партнершу, за ее движение. А партнерша. А партнерши учатся слышать партнера, понимать его и следовать за ним. У нас станции для взрослых, и обычно, если взять средний возраст, это от 25 до 45 лет. Очень условно, потому что у нас и 16-летние учились, и 65-летние учились. То есть такого ограничения нет. По людям, по профессиям я даже выделить не смогу. Абсолютно все ходят. И ведущие телевизионные, допустим, и психологи ходят и люди из заводов. Особо ограничений нет. Даже преподаватель, который у нас преподает, второй, который появился в школе, он работает на заводе, всю жизнь работал. Вот в 25 лет примерно он пошел на танцы и понял, что он, это ему подходит, и стал преподавателем у нас. Мотивация у всех абсолютно разная. Кто-то приходит, много людей приходит, потому что есть детская мечта танцевать. Но есть такой стереотип, что танцевать это сложно, долго и тяжело что нужно пойти желательно лет так в 4 года пойти танцевать, потом всю жизнь заниматься, и тогда, может быть, ты смеешь как-то потанцевать более-менее хорошо. То у нас приходят люди, я всем говорю, что мы обучаем с нуля, и приходят люди, которые в детстве хотели, но почему-то не пошли, и сейчас есть возможность научиться танцевать с нуля просто вот, во взрослом возрасте. И для этого не нужно особых навыков. У нас есть занятия, на которых мы занимаемся, есть вечеринки, где мы танцуем, где мы, по сути, проявляем то, чему мы научились. Примерно, опять-таки, очень разные люди приходят с разным уровнем. В среднем, я скажу, два месяца достаточно, чтобы прийти на вечеринку и потанцевать с уже опытным партнером. Или между собой, если бы пришли пары, допустим, танцевать. Очень разная мотивация. Кто-то при приходит для того, чтобы найти партнера. Есть такая мотивация, да. И это не обязательно партнеры, это и партнерши, которые ищут себе мужей, и партнеры, которые ищут жен. Ну, как особенность могу сказать, как я это вижу, если в клубы, допустим, да, ночные, приходят искать партнера на одну ночь там как-то потусоваться там такое то в социальных танцах уже приходят искать постоянного партнера тут нет таких каких-то случайных связей потому что все всех знают все знакомы друг с другом и если тут уже складывается пара то она знает друг друга она танцевали друг с другом и знают характер друг друга и там круг общения за четыре года уже существования школы у нас есть уже и пары сформировавшиеся, есть четыре свадьбы. Причем это люди, которые реально пришли на танцы по отдельности, познакомились уже в клубе нашем и после этого решили создать семью. И даже один ребенок есть, который от этой пары такой сальса, танцевальный ребенок. Главная цель, главная вот задача этих танцев — получить удовольствие. Танцы для себя. И это скорее для себя, для меня звучит не как какой-то минус, никак какой-то непрофессионализм, а ты реально занимаешься чем-то ради себя, ради того, чтобы получить удовольствие, получить радость в чистом виде. Можно любыми танцами заниматься, но в социальных танцах это открыто и понятно. Ты приходишь пообщаться, получить удовольствие, ты приходишь получить удовольствие от жизни. Это как мне сказал один из студентов, появляется новая жизнь. Ты приходишь на танцы, и у тебя была там работа, была там семья, какие-то дела, появляется еще одна грань жизни, которой ты раскрываешься, и возможно это надолго. mm